Обвал Ян Матвеев. Эти и другие новости обсудим в сегодняшнем выпуске. У депутата Госдумы Владимира Сенина нашелся клад – роскошный дом в Италии, который он по случайности не указал в своей декларации. А вот в итальянском кадастре все записано. На момент выборов в 2021 году он владел большим двухэтажным особняком в престижном курортном городе Форте-де-Марми в Тоскане. Дом в центре города, неподалеку от моря, стоит каких-то 5-6 миллионов евро. Вообще в этом случае Сенин, по идее, мог позволить себе такую покупку. Почти 20 лет он работал в Альфа-банке, дослужившись до поста зампреда правления. Перед избранием в Госдуму он переписал виллу на дочерей. В его декларации указан доход в 60 миллионов, машины, квартиры, участки, но итальянский дом там отсутствует, хотя он был обязан его указать. На бумаге особняк перешел к дочерям только летом 21-го, уже после того, как должны были быть поданы данные о собственности. В Тольятти загорелся склад с краской. Огонь охватил примерно 300 квадратных метров. Вроде бы не очень много, но из-за того, что внутри полно легко воспламеняющихся материалов, пожар выглядит довольно пугающе. Есть риск, что огонь перекинется на соседние здания. По предварительным данным, обошлось без пострадавших. Тяжелые времена у АвтоВАЗа. В компании признали, что в этом году смогут собрать гораздо меньше машин, чем планировали. Производство сократится почти на 40%. Вместо 500 тысяч машин выпустят только 30. Глава компании Максим Соколов заявил, что заводы вроде как могут выпускать и больше, но спрос на рынке падает, поэтому смысла просто нет. Продажи заметно просели. За первые 8 месяцев удалось реализовать чуть более 200 тысяч машин, что почти на четверть меньше прошлогоднего уровня. Путин, кстати, недавно, приезжая на АвтоВАЗ, говорил о росте производства и успехах компании. И еще одна новость об успехах. Арам Габрилянов, владелец телеграм-помоек Shot и Mesh, приобрел в свою коллекцию новый экземпляр – телеграм-канал «База». Он купил его целиком, правда, по какой цене неизвестно. Сделка совпала с уголовным делом против главного редактора «Базы» Глеба Трифонова. В июле на него завели дело, а недавно суд отправил его под домашний арест. Роскомнадзор предложил ограничивать звонки с российских сим-карт, если ими пользуются за границей. По задумке, операторы будут в реальном времени сообщать платформам и мессенджерам, что номер в роуминге, а те смогут вводить временные блокировки. Идею объясняют борьбой с мошенниками, которые начали массово звонить россиянам именно из-за границы. Но вместе с мошенниками под удар могут попасть и обычные люди, естественно. Если сим-карта окажется в списке ограничений, могут возникнуть проблемы с доступом к госуслугам, другим сервисам, которые привязаны к номеру. В РКН говорят, что постараются что-нибудь придумать, но мне кажется, они уже достаточно придумали. Недавно ведь заблокировали звонки через WhatsApp и Telegram, но мошенники быстро нашли обходные пути, например, через тот же скрепный мессенджер Max. В Магаданской области в региональную думу избрали офицера ГРУ, ветерана войны в Чечне и участника СВО Андрея Аксанова. Его выдвигала «Единая Россия». У Аксанова есть куча наград, среди которых Орден Мужества. А еще, как это часто бывает, у него есть и темное прошлое. В начале 2000-х Аксанов фигурировал в полицейских сводках как подозреваемый по делу об убийстве бизнесмена и его жены в Находке. Тогда его вместе с сослуживцем объявили в розыск, сообщалось, что они скрылись на машине с оружием. Чем закончилось расследование, до сих пор неизвестно. Но кого это волнует? Такие, как Аксанов, нужны Путину, чтобы активно создавать образ новой элиты. На прошедших выборах депутатами разных уровней стали почти 1000 участников боевых действий, в 3 раза больше, чем год назад. В Свердловской области часть заключенных женской исправительной колонии номер 16 решили спрятать во время прокурорской проверки. В день визита прокуроров 3 заключенных без медицинских оснований положили в больницу, а еще 4 отправили покататься на автозаке. То есть, вообще-то им сказали, что тоже везут на осмотр к врачу, но поездка закончилась там же, где и началась. Спустя несколько часов женщин просто вернули в камеры. И вот совпадение. Это те заключенные, кто открыто жаловался, что им не платят зарплату за труд в колонии. Ранее прокуратура даже признала факт нарушения, но ФСИН начала чинить им препятствия в обращении в суд. Сидя в колонии без адвокатов, сделать это крайне сложно. И вот, во время проверки, ФСИН решила просто удалить с глаз долой тех, кто не боится говорить о нарушении прав.
От себя также добавлю, что у невыплаты зарплат не может быть никаких экономических причин. Это всегда символические деньги, какие-нибудь несколько тысяч рублей. Но для заключенных это единственная возможность хотя бы что-то купить в тюремном киоске. Это бывает очень важно. Отличился и Росфинмониторинг. Сегодня в список экстремистов и террористов внесли международное движение сатанистов. Организация эта, во-первых, не существует, а во-вторых, вопреки демоническим образам из массовой культуры, сатанизм — это вполне мирное такое культурное течение. Но разбираться в деталях, конечно, никто не будет. Теперь любого человека за старую сохраненку ВКонтакте с пиктограммой или непонятными рокерскими нашивками на кожанке будут в случайном порядке относить к сатанистам. Особенно осторожными надо быть поклонникам Оззи Осборна с этими вашими футболками и обложками альбомов. Глава Совета нацбезопасности и обороны Украины Рустем Умеров заявил, что переговоры о мире с Россией не ведутся. Единственные контакты между делегациями идут лишь о гуманитарных вопросах, например, об обмене пленными. At the moment, we continue the humanitarian part where we release and exchange prisoners of war. On the other side, as you know, the European leaders, along with the President Zelensky, visited Washington, and there was an agreement that the trilateral and bilateral meetings will be done. Тут я напомню, что буквально вчера состоялся последний обмен телами погибших. В Украину было возвращено 1000 тел солдат, в Россию 24. Что касается переговоров о мире, то они заморожены, пока Путин не согласится на встречу с Зеленским 1 на 1 или с участием Трампа. Он то распухает, то перестает двигаться, то замолкает. Вся страна с надеждой смотрит, следит за его нездоровьем. А он раз за разом восстает, словно птица Феникс из пепла. И вот в очередной раз Рамзан Кадыров ответил всем злопыхателям, кто пишет о его болезнях. Якобы каждый раз, когда он об этом слышит, то делает 50 отжиманий. Правда, верится с трудом. Последний раз Кадыров отжимался на людях в студии телеканала «Грозный» в 2022 году. Тогда у него получилось 35 раз, правда, он вот едва сгибал локти. Ни один учитель физкультуры ему бы такое не засчитал. В любом случае, видно, что Кадыров нервно реагирует на публикации о своем здоровье. Последний раз «Новая газета» неделю назад писала, что у него большие проблемы с почками, и он постоянно ходит со специальным прибором, который позволяет выводить то, что там скапливается. Из-за этого ему запрещены физические нагрузки и резкие движения. И на всех последних записях он действительно очень такой медлительный и осторожный. Новость про еще одного пехотинца Путина, которому предстоит как-то доказывать, что он не просто живой, но и свой. Кавалер ордена, спецназ Ахмат и доблестный зет-военкор Роман Алехин признан иноагентом. Кто бы мог такое представить? Алехин как мог поддерживал спецоперацию, собирал деньги на посылки на фронт, а тут вот такое предательский удар в спину. Правда, чуть ранее в этом месяце он попал уже в скандал. В сети появилась запись, как он с подельником обсуждает, как бы распилить побольше на медицинских поставках на фронт. Там речь идет о 200 миллионах рублей. Следственный комитет ведет проверку по факту мошенничества. Дело против Алехина пока не возбудили, но открытку от Минюста уже прислали. Европейский Союз утвердил 19-й пакет санкций против России. Под санкции попали 118 судов теневого флота и 45 компаний. Потолок цен на российскую нефть снижен до $47, а также запрещены любые расчеты с Роснефтью и Газпромнефтью. Под санкции также попала платежная система МИР, а еще Евросоюз обещает усилить контроль за экспортом из Индии и Китая. Это, видимо, такой мягкий шаг в сторону политики вторичных санкций. Раньше этим инструментом пользовались Штаты, но не Европа. И не менее важная новость, не менее важная часть этих санкций. Новые санкции не вводят ограничения на выдачу виз россиянам. А ведь такие разговоры в Европе велись, и запрет на выдачу виз стал бы огромной политической ошибкой и подарком Путину, который хочет размазать ответственность за войну на всю страну. 10 сентября Юлия Навальная обращалась к властям ЕС и говорила о том, почему важно четко разграничивать режим Путина и простых людей. Это были главные новости пятницы. Чтобы поддержать нашу работу, поставьте лайк или напишите комментарий. Тогда YouTube предложит этот выпуск новым зрителям. А если у вас есть возможность, подпишитесь на Patreon популярной политики. Всегда в конце выпусков с удовольствием показываем имена и ники тех, кто уже нам помогает. Спасибо вам огромное. Увидимся завтра. Передача «Военное положение».